приготовления напитка вам необходимо снять с мандарина цедру. Необходимо 2 столовые ложки цедры. Полученную цедру залить кипятком 2 стакана и держать на маленьком огне в течение 5 минут. После этого отвар убрать с огня и настаивать около 2 часов. Если ваш организм не имеет аллергических реакций на мед, то в полученный отвар добавьте 2 чайные ложки меда. Это придаст приятную сладость и добавит полезных свойств напитку. Принимать настой необходимо по половине стакана 5 раз в день. Делать лучше до еды. Чтобы приготовить настой, необходимо взять 200 мл водки или коньяка, добавить 2 столовые ложки кожуры мандарина, посуду с настойкой плотно закрыть и поместить в темное место на 7 дней. Через неделю средство нужно пропустить через сито, принимать средство 3 раза в день. По 25 капель настойки, это тоже лучше делать перед едой. Облегчение сможете почувствовать уже через несколько дней.